У меня работа называется Культ Света или Кубл И политическая э, она скорее форме, чем а может быть по сущности. Я э, решила создать. Э, я приехала сюда, и мне казалось, что атмосфера здесь будет значительно более мрачной, чем я ее создала. В этих двух городах, в которых я была, в двух городах, в Лисичанске и в Северодонецке, я увидела достаточно много цвета, и причем этот цвет не был монотонным, не был серым, он был разноцветным, персиковым, лазурным, иногда мрачноватым, лирическим, иногда очень романтичным, каким-то таким э, светом Тарковского. И я для каждого из городов создала серию из 15 слайдов. По моей задумке э, слайды, в, слайды должны меняться каждую неделю. То есть неделя, один слайд, э, чтобы жители городов могли рассматривать э, их в таком же свете, в каком увидела их я. Ну, и вот, э, слайдно экспонированы в этих двух диаскопах. Мне кажется, что э, мне удалось собрать э, э, какую-то поэзию из, э, из того э, трепетного и приятного прошлого, и из того э, э, туманного, но все равно, возможно, э, обнадеживающего будущего. Ну и надеюсь, что в 15 недель э, эти э, слайды будут как-то вас э, подоражить или веселить, или развлекать, но не оставят равнодушным. Творческий <клево> метод, <-миня> удачно корректируются вообще идеи и инициативы ДНД. Мы часто ездим в такие небольшие экспедиции по разным городам и пытаемся. И много художников, которые есть наши работают в нашем учреждении, работают городской цвете в публичном пространстве. И там мы создавали вот, выставку в музее города. Несколько раз приезжали сюда в такие экспедиции коллективные и много ходили по, по, по улицам. Зонам, по хорошим как каким-то индустриальным объектам. И э, очень много снимали, нарабатывали этот материал, который здесь, здесь еще почти не представлен и будет каким-то таким уже элементом для дальнейшей э, работы наших участников. Вот. И результатом, наверное, одной из таких экспедиций, которые вот, собственно, там, приехали, как мы с так, художниками